Добрый день! Одним из важных инструментов, чуть ли не самым основным в саду, является секатор. Они тоже бывают разной конструкции, разного назначения и используются практически круглый год. Начиная с первой весенней обрезки, затем удаление первых волчков, вторая генерация летом и заканчивая санитарной осенней обрезкой. Обычно люди проводят однократную весеннюю обрезку и на этом успокаиваются. Это не совсем правильно, а точнее совсем неправильно, ибо дерево растет круглый год, и на месте среза старых веток вырастут молодые, стремительно рвущиеся вверх вертикально, волчки так называемые. Почему нужно удалять волчки? Дело в том, что эти ребята загущают крону, растут очень обильно, очень быстро и этим отбирают питательные вещества у созревающих плодов. Один из самых удобных и универсальных секаторов – это вот такая модель с храповым механизмом. Храповый механизм позволяет резать даже толстые ветки. Вот. Видите, без особого усилия я отрезал достаточно толстую ветку. Другая модель секатора с храповым механизмом имеет свои особенности. Здесь зауженная ответная планка, которая не позволяет травмировать кору. Сменное лезвие, специальная губка для протирки лезвия. Для чего она нужна? Иногда мы режем больные ветки. И чтобы не перенести инфекцию на здоровую часть кроны, лучше протереть. Чтобы ваш сад полноценно плодоносил, однократной обрезки недостаточно. Поэтому не забывайте проводить санитарные обрезки в течение лета и ранней осени. А какой выбрать инструмент, решайте сами.